Здравствуйте, дорогие друзья! Сегодня у нас 10 мая, среда. И прежде всего хотел бы для начала поблагодарить вас всех за многочисленные, очень добрые пожелания в связи с внезапно нагрянувшим ковидом-19. Особо отдельная благодарность за очень многочисленные и очень полезная рекомендация о том, как бороться с этим жалким земляным червяком. Я перепробовал не все, но многие из ваших рекомендаций, включая теплое пиво одновременно с марлей, обильно смоченной спиртом, водкой, виски и еще там чем-то, я даже не знаю, жена мешала. Это только так, для разминки. Потом последовали все остальные рекомендации, и вот результат. Этот некогда грозный дракон, косивший людей направо и налево, повержен в пух и прах. Спасибо вам, дорогие друзья. Сегодня вот где-то через час приму последнюю таблетку, и жизнь начинается сначала. Еще раз большое спасибо. Ваша поддержка очень помогает. И вот так вместе мы повергнем с вами еще одного мерзкого, жалкого, ничтожного земляного червяка. Вы, я надеюсь, понимаете, имею в виду этого кремлевского ушлепка. Сегодня речь, как всегда, о нем. Сегодня интересные новости. Мы с вами много, помните, говорили в последнее время о необходимости стратегической внезапности или хотя бы оперативно-тактической внезапности, с которой должно начаться наступление ВСУ. И вот вроде бы оно начинает проступать, проявляться. Что я имею в виду? В Вашингтоне закончились очень важные переговоры между министром иностранных дел Великобритании Клеверли с вашингтонскими, с его американскими коллегами, в частности, с госсекретарем Энтони Блинкеном. Основная тема в ходе этих контактов была, как было заявлено, решимость Британии очередной раз взять на себя лидерство в вопросе о поставках вооружений Украине и принять решение о поставках ракеты Storm Shadow. И это, я вам скажу, господа, как говорят американцы, is a game changer. То есть это нечто, что меняет правила игры, путает карты кардинальным образом противника и смешивает фигуры на доске. Это и есть, я скажу так осторожно, может стать как раз вот этим элементом, весомым элементом опять-таки буду осторожнее, оперативно-технической внезапности. Я вам напомню, что первый раз об этих ракетах Storm Shadow я вам сообщал еще 5 июля 2022 года, практически год назад, когда впервые я получил информацию из Великобритании о том, что рассматривается вопрос о поставках этого вида оружия, грозного оружия, Украине. Затем, более конкретно, я говорил об этом в видео номер 364, 4 ноября 2022 года. Ну, то есть уже более полугода назад. И именно тогда было, в принципе, принято решение о поставках этих ракет. Сообщались также их тактико-технические данные. В частности, боевая часть ракеты 460 килограмм после взрыва оставляет после себя воронку диаметром 30 метров. Дальность, что самое главное, от 560 километров в нормальном снаряжении, то есть без всяких там прибамбасов. А если туда привесить 2 небольших бака, что сделать достаточно легко, то дальность
радиус действия этой ракеты превышает 1000 километров. И я тогда же вам сказал, что речь идет не об одной ракете. Правда, я не знал сколько, но уже тогда речь шла о нормальном, приличном количестве этих ракет. И также мне тогда сообщили, а я сообщил вам, что они уже упакованы в соответствующие ящики и готовы к отправке. Ну и это мне сообщили мои добрые друзья в правительстве Великобритании. Но под правительством имеется в виду не члены правительства, министры и их замы, а те люди, которые работают на государственные структуры, в том числе Министерство обороны. Так вот, как они мне рассказали тогда, на пальцах еще, потому что мало кто слышал, и я никогда не слышал об этих ракетах, они мне рассказывали, какое значение будет иметь поставки этих ракет. Итак, от 560 до 1000. Расстояние от Харькова до Москвы по воздуху. До Москвы 647 километров. То есть с 2 баками вполне. Расстояние от Харькова до Сочи, известной резиденции любимого места времяпрепровождения нанофюрера кремлевского, 759 километров. Харьков, Новороссийск, российский порт, где тусуется после катастрофы с крейсера «Москва» значительная часть Черноморского флота. Так вот, до Новороссийска от Харькова 597 километров. От Харькова до Краснодара 587 и до Ростова-на-Дону 399,7 километра. Рассказывая мне об этих, дистанциях, мои британские коллеги тогда еще в ноябре подчеркнули, что это есть game changer, потому что появление этих ракет на вооружении ВСУ означает кардинальное изменение ситуации на театре боевых действий. Теперь врагу, агрессору придется убирать все свои существенные более-менее силы, не говоря уже о складах с оружием, о цистернах с бензином, горючим, бочки с газа, со смазочными материалами и так далее. Короче говоря, всю логистику нужно убирать с временно оккупированных территорий и даже на ближайших поступах из российской территории, вблизи украинских границ, нужно убирать куда-то за Ростов-Дон, за Краснодар. Нужно напрячься в Москве, серьезно так напрячься. То, что произошло накануне майского парада, это было просто так. Я полагаю, я спекулирую это так, размышляя вслух по-американски, что это было просто так, прицельная акция, а может, это была глупость противников Путина внутри Российской Федерации, которая не оказала невосполнимую, за это нельзя в достаточной степени возблагодарить врага за ту информацию разведывательную, которую эти полеты 2 дронов на Кремль передали в Украину, в ВСУ. Это и есть изменение стратегической ситуации. Причем, как я вам говорил, еще 4 ноября это было готово к отправке. И, в принципе, можно было уже тогда и отправлять. Но решили придержать, потому что одно дело получить эти ракеты и по одной расстрелять то туда, то сюда. Это имело бы какой-то эффект, позитивный эффект, прежде в том числе в плане поднятия морального духа населения и ВСУ. И совсем другое дело, когда под эту поставку подготовить
по натовским методикам и стандартам не менее 9 новых с иголочки бригад ВСУ, включая штурмовые бригады, оснастив их, по-моему, помимо новых навыков ведения боевых действий, также целым набором необходимых для этих бригад оружием, дождаться подготовки фундаментальной ВСУ к наступлению и под это дело поставить эти ракеты. Если вы помните, в последнем, вернее, в предпоследнем теперь уже, до этого, вообще в последних где-то 2-3 видео мы обсуждали мнения различных западных аналитиков, как может начаться это наступление. И я вам рассказывал, что по натовским методикам это должно быть, начало должно быть шок и трепет. То есть это массовый удар по крупным логистическим центрам противника, шквал огня, все горит, все взрывается, нарушается координация между различными подразделениями противника, начиная со взвода, потому что вот там она, координация в российских войсках, и заканчивается. Ну и все. И вот все те траншеи, которые они нарыли, они как-то становятся не особенно полезными. И так оно должно длиться до полного уничтожения логистики вражеской. Но потом их можно брать, ну, я не скажу, что голыми руками, но уже более-менее малой кровью. Вот что значит это решение. И как сыграли. Мне очень понравилось этот ход. Он был неожиданный. Я, признаться, уже, казалось бы, все обсудили. Все варианты в русско- и украиноязычном интернет-пространстве. Где же может быть эта внезапность и как кто куда может наступать. И вот она, последняя изюминка. По этому поводу в Вашингтоне была проведена пресс-конференция Клеверли и Блинкена, в ходе которой они сказали, по крайней мере, 2 очень важные вещи. Первое. Отвечая на обеспокоенность, услышанную в последние дни, а где, может быть, даже неделю, из Киева, от представителей гражданских властей о том, что, может быть, не стоит возлагать чрезмерных надежд на вот это одно единственное наступление. Оба министра четко заявили, что это не кино, как сказал господин Клеверли, в котором одна битва, и она решает все. Это война. Поэтому мы имеем цель – это победа. Победа ВСУ, победа Украины. И мы будем помогать столько, сколько потребуется до этой полной победы. Причем этот процесс рассматривается как набор действий, не 7-минутная битва, как там на Курской дуге, да, или битва под Сталинградом. Это, возможно, многоходовое развитие ситуации, которое будет упорно вести к одной цели. То есть не надо переживать, что если за 3 дня не удастся взять Крым, то на 4-й день Запад, включая Америку, прекратит всякую помощь Украине. Нужно просто делать свое дело мастерски, как до сих пор это и делали вооруженные силы Украины. И еще, была очень интересная мысль и очень правильно сообщена по поводу того, что Блинкен сказал, что оказание помощи Украине никоим образом не должно зависеть от развития внутриполитической ситуации в Соединенных Штатах. Тем самым он дал ответ, я неоднократно поднимал этот вопрос, месяцы еще назад, о том, что желательно все закончить полной победой до следующих президентских выборов. И я подтверждаю,
что для того, чтобы быть, ну, как американцы говорят, on the safe side, то есть для перестраховки необходимо это закончить. Но серьезный представитель американской администрации ставит теперь вопрос о том, что помощь Украине и решимость помочь этой стране, Украине, ее вооруженным силам, добиться победы над агрессором, она не должна зависеть от развития внутриполитической ситуации в США. Что дает мне, приносит какую-то долю успокоенности, хотя не совсем, скажем откровенно, но вселяет серьезную надежду в том, что несмотря ни на что, ну то есть если вот этот насильник и мошенник, да, не будет, вопреки всему, избран президентом Соединенных Штатов, то, по идее, все должно быть нормально. Республиканец, там, демократ, это уже будет неважно. Но, видимо, что-то знают или предполагают, или на что-то серьезно надеются в Вашингтоне, что даже следующие президентские выборы кардинально не смогут помешать оказанию помощи Украине, необходимой для разгрома агрессора. Одновременно в различных средствах массовой информации, различные весьма уважаемые в различных сферах деятельности люди, британцы и американцы, как бы сделали залп по поводу ожиданий, что можно и следует ожидать от предстоящего наступления. Ну, во-первых, бывший главнокомандующий войсками НАТО в Европе, четырехзвездный генерал Бридлоу, в интервью Script News обрушился, я скажу, он такой деликатный, дипломатичный человек, но это была такая, в его устах это звучало как уничтожающая критика, чуть ли не ультиматум. Он требовал от Вашингтона немедленно предоставить Украине дальнобойную артиллерию. Он напечатал это интервью буквально накануне тех переговоров, которые Клеверли провел в Вашингтоне. Он не знал о предстоящем решении по поводу Storm Shadow, поэтому он говорил в основном по поводу Атакамс. С его точки зрения, то есть настал момент, кстати, на пресс-конференции, о которой я только что сказал, министр Клеверли заявил, что если надо, всегда надо что-то иметь на черный день. Да? Здесь он называется дождливый день. Так вот, сказал Клеверли, если и стоило что-то откладывать и копить на дождливый день, то вот он и идет. То есть имеется в виду не то, что там страшный какой-то день, а решающий день. Так вот, Бридлов сказал то же самое, что пора заканчивать вот эту тактику, когда даешь столько оружия и такого оружия Украине, чтобы она не проиграла, но недостаточно для того, чтобы она добилась успешной победы. Он настаивал, что необходима дальнобойная артиллерия. И вот практически в тот день, когда он это высказал, это мнение, она и появилась. Причем Атакамс или Storm Shadow – это not a big deal, опять-таки, как говорят американцы, не имеет большого значения. Это тактика. Тактика варенья лягушки, имеется в виду этого ушлепка кремлевского, на медленном огне. Это 10-й вопрос. Кто как первый сделает первым. Тут надо было сделать первый ход, как с танками. Он сделан. За этим должно последовать остальное. Ну и дальше в своей статье он, в общем-то, в своем интервью Бридлов обрисовал, что он видит, что необходимо сделать с поступлением этого оружия в Украину. Вот то же самое, что мы с вами обсуждали в предыдущих видео. Перерезать, вообще уничтожить Керченский мост, перерезать сухопутный мост
который идет с севера в Крым, и мочить, мочить и еще раз мочить. Как он здесь сказал, все это перерезать, а затем подвергнуть огненной атаке весь Крым. Ну, имеется в виду здесь, прежде всего, его рашистские военные посты, базы, укрепления и так далее. Известный многим моим зрителям, слушателям в Украине профессор Ельского университета Тимоти Снайдер, который является известным специалистом. До того, как он начал изучать Восточную Европу, он начинал свою карьеру в качестве исследователя, эксперта по стратегическим вооружениям. Так вот, накануне этого наступления предстоящего он очередной раз ставит точки над «и», отвечая на все вопросы тем еще колеблющимся в кулуарах власти, то ли в Европе, то ли еще в Вашингтоне, которые опасаются, вдруг Путин применит ядерное оружие. Ну и были еще тут несколько статей на эту тему, включая статьи, очень, очень хорошие статьи в Guardian, британского эксперта. Я не буду говорить, кто конкретно что сказал, я вам суммирую, какие мысли сейчас царят и из чего основные эксперты по обе стороны океана считают, что необходимо исходить и британскому правительству, и администрации Байдена. Первое. Ядерное оружие и мулька о том, что он его применит, это блеф. И это последнее, вот блеф – это и есть оружие. Пока ты, или оружие шантажа, пока ты не применил, не использовал этот шантаж, пока это оружие может быть успешно, ты пугаешь. Но после того, как ты раскроешь этот шантаж или применишь его, это оружие у тебя исчезает, ускользает из рук. А учитывая, что у Путина оно, видимо, последнее, это оружие, то считается, что вряд ли он на это пойдет. Кстати, вот в развитии этой же темы. Вы знаете, я придерживался всегда такой же аналогичной точки зрения. И причиной тому является вот мало кому известные за пределами внешней разведки КГБ факт, что вот советская разведка в крайне редких случаях, исключительных случаях, я даже не помню, я просто говорю вот исключительное, чтобы не сказать никогда, потому что никогда не стоит говорить никогда. Так вот я практически не помню, хотя много читал на эту тему, случая, чтобы внешняя разведка КГБ, пугая кого-то, пытаясь заставить что-то сделать или не сделать, и если человек отказывался, чтобы она для отместки использовала этот компромат против него, оружие шантажа, по одной простой причине. Потому что, ну, во-первых, он перестает работать. Так еще есть надежда. А вдруг? А если ты раскрыл это оружие шантажа, применил его, все. Ты лишайся, ты его выбросил на ветер, этот козырь, не добившись позитивного результата, просто взяв эту козырную карту, порвав и выбросил, что, в общем-то глупо. Второе, это посылает о службе, так сказать, о разведке, каждая из которых имеет репутацию, и от нее в значительной степени зависит ее успешная или неуспешная работа. Так вот, если спецслужба применяет шантаж, раскрывает этот шантаж против какого-то человека, то она теряет десятки потенциальных агентов, которые вот сейчас, может быть, сидят и думают где-то там за океаном, а не пойти ли нам поработать на Москву. А тут бац, Москва вот делает такой злобный, ничтожный фортель. И человек задумается, а стоит ли с этими ничтожными личностями вообще иметь какое-то дело. Вот, поэтому очень близко такая же ситуация и с ядерным оружием.
Гораздо больше другая вероятность. Вот, то есть большинство сходится аналитиков к тому, что, наверное, это все развернется в Крым. И когда там запахнет жареным, вряд ли, значит, Путин применит ядерное оружие. Но у него есть другой вариант, скажем, ну, типа Запорожской ГЭС. То есть использовать ее в качестве ядерного оружия или оружия ядерного шантажа. Или придумать еще какую-нибудь гадость вот такого же типа, то есть сделать большую гадость в отместку, но не прибегая к ядерному оружию. В этой связи, ну что? Что нужно делать? Все аналитики приходят к мнению, что к этому нужно быть готовым. Прежде всего в Вашингтоне и в Брюсселе и в других столицах стран НАТО должен быть разработанный план действий конкретных. Я абсолютно уверен, что он уже есть. Я уже уверен практически, что основные элементы этого плана по пунктам 1, 2, 3 и так далее уже доведены до соответствующих лиц в Москве, чтобы не было неожиданностей. В принципе, элементы этого ответного хода плана были известны еще где-то с мая прошлого года, и я вам о них рассказывал. То есть агония, не то что агония, вернее, она закончится полной катастрофой, я имею в виду, Путина и его режима. Одна из причин, почему считается, что Путин вряд ли применит ядерное оружие, кстати, мы его тоже, эту причину с вами обсуждали, заключается в том, что он полностью утратит какую-то возможность, любую малейшую возможность получать и даже надеяться на получение помощи после этого со стороны Китая и Индии. Соответствующие заверения от правительства этих государств уже получены в западных столицах, то есть в НАТО и в Вашингтоне. И я думаю, что об этом известно и Кремлю. Предстоящую битву, наступление сравнивают с, говорят, это будет D-Day. D-Day здесь, если кто не знает, называется день высадки союзников в Нормандии, открытие Второго фронта. Они долго и тщательно готовились к этому делу. Хотя там бывший союзник Гитлера Иосиф Виссарионович Сталин, как только Гитлер, бывший его дружбан, напал, начал не требовать, как мы знаем, немедленного открытия Второго фронта, хотя делая вид, что не понимает, что это такое. Ну, то есть, фактически, если бы Запад, вот сразу Америка пошла и Британия на немедленное открытие Второго фронта, они бы превратили сотни тысяч своих граждан в пушечное, в кровавое мясо. Потому что, я напомню, с начала Второй мировой войны у Британии даже не было регулярной армии. В Соединенных Штатах танков насчитывалось к 1 сентября 1939 года где-то менее 100 штук. А в 1942 году они их произвели уже больше, чем Германия. Вся Германия за весь период Второй мировой войны. То есть нужно было подготовиться, наковать это оружие, изготовить, а самое главное, оттренировать своих людей, которые не были, они не готовились к войне, как в фашистской Германии и в сталинской России десятилетиями. Их нужно было подготовить максимально быстро. Так вот, еще перед высадкой в Нормандии была успешно проведена тренировочная операция массированной десантной высадки на севере Африки, на чем настаивал Черчилль. Так вот,
Союзники готовились к этому делу не менее 2 лет. И сейчас говорят, собственно говоря, подчеркивает, мне тоже неизвестно, откуда появилось вот это мнение в Киеве, на Банково или в других гражданских учреждениях о том, что вот вопрос стоит так. Или немедленный успех в ходе вот этой атаки, или и тогда все нормально, помощь будет идти. Или же все, мы от вас отворачиваемся. То есть здесь подчеркивается, что необходимо подготовиться столько, сколько надо. Все, что надо, будет поставлено. Главное закончить, кто еще не успел закончить, необходимое обучение в использовании этой новой техники с тем, чтобы поражение было. Вопрос опять. Вот сейчас начинается рассматривать вопрос о поражении. Что следует считать поражением в отношении России? И тут умные люди высказывают разные интересные мысли, которые я хотел бы предложить вашему вниманию. То есть настало время говорить, вот до сих пор-то разговоры шли о том, в основном, на какие минимальные условия Запад, это так, вот пропутинские, скажем так, пропутинская колонна на Западе, а также его немногочисленные сторонники, там, допустим, в Пекине, да, размышляли до сих пор о том, как можно уговорить украинцев согласиться на какое-то необходимые территориальные уступки Путлеру для того, чтобы он пошел и заключил, значит, пошел на переговоры и заключил мир. Так вот, сейчас речь идет не об этом. То есть надо заканчивать, даже думать о том, как уговорить украинцев поступиться их территории суверенны. Нужно думать о том, каким образом преподнести поражение России Путину и его ближайшему окружению, и Вате, и остальному российскому народу. В этой связи есть мнение, которое, я считаю, имеет смысл, о том, что нужно разделить Путина и путинское государство и отделить его все-таки от России страны и от России как цивилизации. И я уже слышу гневные возгласы с диванов, с кресел, я их понимаю. И каждый понимает после того всего, что натворил этот кровавый ушлепок в Украине. Это тяжело, но есть такое понятие, то есть тут это тот вопрос, с которым нужно разбираться и по уму, и по сердцу. А поскольку надо сейчас выиграть все-таки эту войну как можно быстрее, то нужно действовать в основном по уму и создавать условия, которые будут рационально способствовать скорейшему достижению победы. Так вот, для того, чтобы максимально по возможности быстро нанести поражение режиму Путина, нужно изолировать этот режим внутри страны. Уже есть, зреют гроздья гнева, уже пошел шорох, уже люди открыто, ну вот Розенбаум уже высказался, ну куда еще, столб режима, подпевала, да. Недавно вот известный застройщик российский, я не помню, кто он, один из каких-то там важных деятелей Мосгордумы, если я не ошибаюсь, могу ошибиться, так что не судите строго, очень откровенно высказался по поводу того, что творится, что происходит. То есть нарастает, еще не все в массе своей люди боятся высказывать недовольство и вообще свое мнение по этому поводу, но это нарастает.
И для того, чтобы вот провести водораздел и оставить группу негодяев, военных преступников, изолировать его от остальной части народа, нужно провести линию. Вот для них поражение, то есть, в принципе, Россия как страна, она потерпела поражение 24 февраля прошлого года, когда ее начальника объявил о агрессии. Все. Это поражение России стратегическое, которое уже зафиксировано, оно уже состоялось. Для того, чтобы теперь из него выползти, стране понадобится десятилетия. И то, что страна получила на халяву благодаря высоким ценам на нефть в течение 20 лет, все это профукано, уничтожено, улетело в трубу в течение 1 года. То есть это стратегическая Россия никогда больше в обозримом будущем, но при нынешнем поколении, скажем так, не вернется в стан уважаемых государств и сильных экономик. Дальше будет просто жалкое существование, если не развал. Так вот, значит, это прекрасно понимают кремлевские пропагандисты, которые вот я сам их своими ушами слышал, это было на Соловьином помете, когда, как же ее-то, черт побери, Симонян, да, Симонян истерично кричала, что мы не можем допустить поражения, потому что если Россия проиграет, то все мы. Она о себе думала. И за весь этот скотный двор, который рядом с ней находился в этой программе. Все мы все будем в Гааге. И тут она начала замазывать дальше, то есть кровью, этим преступлением весь народ. Что все абсолютно, не только мы, но даже последний дворник, который метет булыжники мостовой на Красной площади, даже его потащат в Гаагу. Вот таким образом, значит, это же бандитский прием известный. Поэтому умные люди говорят, что надо как-то так провести водораздел и изолировать сейчас. Поражение полное, безоговорочное, это вот военные преступники во главе с Путлером. Ну, а потом разбор полетов о том, кто, где, как засветился. Там со Скоробеевыми и так далее. То есть я уверен, что до дворника дело не дойдет. Но за всеми этими мерзавцами, со всеми мерзавцами, которые раздувают этот пожар и продолжают раздувать, в отношении всех них справедливость должна восторжествовать. Значит, еще раз зафиксируя необходимость, то есть поражение преступного режима и Янана Фюрера и поражение, развал его зверских планов в отношении Украины и мирных жителей в том числе. Дальше, значит, в чем, как оно будет выражаться, я вот вам рассказал в предыдущем видео, один из вариантов мирного урегулирования, который сейчас обсуждается в кулуарах пока. Даже на страницах печати его пока нет. И тут же на мою голову, как часто это случается, обрушились гневные возгласы тому. Мы думали, что швед там нормальный человек, он тут такое несет, господа. Я вам рассказываю то, что в воздухе витает, о том, что обсуждается, чтобы вы понимали это все и знали, на что можно надеяться, а на что нет, чтобы это эти знания помогали принимать вам какие-то решения. А если вам надо сказка про белого бычка, типа «Спокойной ночи, малыши», ну, извините, я в другой области специализируюсь. Так вот, значит, в чем должно выражаться это поражение? Это разгром вот этого кровавого режима с репарациями, контрибуциями и прочими выплатами для восстановления всего того, что они разрушили. А это включает не только заводы, это включает в себя не только жилые, даже многоквартирные дома,
логистические центры. Украина теперь вместе с европейскими, в общем, в англосаксонском мире уже, а по окончанию войны она еще будет присутствовать в англосаксонском гражданском праве. Согласно этому праву и то, что там тех нравов, которые там царят, я могу вам гарантировать, что против рашенского государства, путлеровского государства, от каждого украинца, представителя каждой украинской семьи, которые пострадали в результате этой варварской агрессии, в адрес этого Мордора поступит соответствующий гражданский иск. Это помимо уголовных преступлений. В соответствующих юрисдикциях Запада. И Мордор, его государственная структура, его государственные компании крупнейшие, затем счета, которые закопаны по всевозможным офшорам, а по некоторым, значит, расчетам российских же исследователей, там речь идет, может идти более $1 триллиона. Короче, все то, что было украдено у России Путлером и его бандой за 20 лет, все это будет извлечено по судам, по приговорам суда и использовано для возмещения компенсации, возмещения убыток, реставрации, реинституции в Украине. Вот такая, господа, сейчас ситуация. Ну и сегодня еще один удар прозвучал со стороны НАТО. Предыдущий удар, как мы знаем, это было присоединение Финляндии, которая теперь впервые участвует в натовских учениях у границ, западных границ Российской Федерации. А сегодня министр иностранных дел Японии заявил телекомпании CNN, что Япония открывает на своей территории первую в Азии миссию связи с НАТО. Добро пожаловать. НАТО, которая вообще никогда не имела никакого отношения к Индо-Тихоокеанскому региону. И вот НАТО уже там. Повторяю, впервые в истории. И это ход, вернее, это ответка своего рода Китаю за ту нехорошую роль, которую Пекин сыграл в поощрении фактически путинской агрессии против Украины. Но сейчас Китай, как мы с вами обсуждаем в последнее время в ходе наших встреч, Китай предпринимает попытку для того, чтобы вытащить из себя с этой позорной роли, этой грязной лужи, в которой он оказался вместе с Путлером. И вот сейчас ведутся интенсивные переговоры. Продолжает операция «Кнут и пряник», о котором я вам рассказывал, в ходе которого Запад, Евросоюз дает Пекину возможность сыграть позитивную роль в урегулировании, в окончании, дипломатическом урегулировании войны в Украине в обмен на нормальные экономические отношения. В этой связи сегодня, значит, то есть там кнут и пряник. Там Макрон в основном у нас пряником был в последнее время, а две женщины, это Урсула фон дер Ляйен и Анна-Лена Бербок, это вот кнут. То есть сегодня Анна-Лена в ходе совместной пресс-конференции с министром иностранных дел Китая Цингана хлестнула еще раз, то есть поставила вопрос ребром, что Китай должен совершенно четко, без всяких там дипломатических экивоков и уверток, заявить свою позицию по России и агрессивной войне, которую она ведет на территории Украины. Иначе позиция Китая остается двусмысленной, а это категорическим образом мешает развитию, или, вернее, даже не развитию,
улучшению, нормализации двусторонних экономических и торговых отношениях. Вот, собственно говоря, господа, что я хотел вам рассказать на сегодняшний день. Процессы идут в нужном направлении. Почему я вам рассказал сегодня о стратегической внезапности? Да потому что, ну, во-первых, Клеверли и Блинкен объявили об этом публично. Я, по большому счету, не стал бы это делать. То есть лежали эти ящики с 4 ноября прошлого года на территории Великобритании. Тихо бы их завезли бы сейчас. И, скажем, завтра в 4 часа утра вот эти ракеты неожиданно обрушиваются на головы спящих орков и вокруг огненный ад. Вот так надо было начинать вот этот шок и трепет, и наступление. Ну, видимо, по каким-то другим соображениям, гуманным, для меня они совершенно непонятны, в общем-то, в данном конкретном случае. Господа англосаксы решили поступить так, как вот они поступили. Но, то есть, что остается теперь оркам делать? Они должны, задрав штаны сейчас из этих логистических центров, бежать, не оглядываясь, как я вам сказал, за Ростов, за Новосибирск и так далее. И что тогда у них остается на территории Украины? То есть не только Украина, не вообще на Украину, а взять в частности Крым. Крым, да, и, собственно говоря, и Донбасс. То есть это коренное изменение ситуации, как говорят американцы, overnight, в течение ночи. Вот это своего рода был подарок, потому что пресс-конференция прозвучала 9 мая, когда в России был то ли праздник, то ли траур. Вернее так, праздник с траурными слезами на глазах, который многие ватники, наверное, имели, наблюдая о том, как вытащенный откуда-то из нагашников Мосфильма единственный Т-34 ползет по Красной площади. Ну, что сделано, то сделано. То есть, учитывая, значит, все возможные факторы, уж не стали неожиданно не палить, давать возможность ВСУ запустить неожиданно эти все ракеты на головы агрессора, но, с другой стороны, теперь долго давать возможность врагу на то, чтобы он унес ноги с территории Украины, тоже, наверное, смысла нет. Поэтому в сложившейся ситуации я не вижу причин, по которым наступление не должно начаться, я вам скажу так, в течение ближайших дней. Чего ждать-то? Все готово. Все готово. Можно начинать. На этом, дорогие друзья, позвольте закончить сегодняшнее видео. Как всегда, слава Украине и ее героям. Слава ВСУ. Враг будет разгромлен. Победа будет за нами. Вам, дорогие друзья, как всегда, выдержки, присущего вам всем мужества и твердой уверенности в том, что мы победим. Победа будет за нами. Под нами я имею в виду прежде всего тех бойцов, которые проливают кровь сейчас на полях сражений в Украине. Это их D-Day. Слава тем героям, которые сейчас, в руках которых, как сейчас они, в общем-то, однозначно признает и британская, американская печать, в их руках судьбы мира. Ни больше, ни меньше. Это не высокопарные слова. Это так и есть. Ну и всем нам, господа, поскольку мы находимся в одной лодке с силами добра. До скорых новых встреч, дорогие друзья.